нет, у меня нет такой ачивки. А у меня есть. Там все тихо. Ну да, не смешно. Где ты там? Загружаюсь. Хрена я в такую щелку пролез. Ой-ой. Ты запустил запись, я надеюсь? This is Crane, do you copy? Да. What do you want, Crane? I want you to start the antizen drops again, at least near the tower. These people need help. We put you in Haran to find our file, not to play Mother Teresa. Or does this mean you've reconsidered Ryza's proposal? Perhaps Miss Aldemir would even be willing to cooperate, test her skills in a new environment. You start giving us some antizen and then we'll talk about what Ryze wants. Oh, it's us now, is it? Well, I'm afraid your request is out of the question in any case. Things have gotten a bit strained with the Ministry. Resuming the airdrops would not be politically advantageous at the moment. You assholes take the fucking cake, you know that? You and your fucking file. Like, I'll locate the file for you, but I'm gonna take a good long look at it before I decide what to do about it. Я надеюсь, ты это все слышал. Да, конечно. Фу. Я сначала не мог понять, почему я не могу двигаться, а потом до меня доперло, что это из-за того, что диалог какой-то идет. Ну да. И ты где-то вверху, да? А, что это было? О, привет. Loud and clear, what can I do for you? I don't know how much time we have, so the short version. This has turned an abandoned school into a supply dump. And I think it may be where he's storing his antizen. If you and I sneak in there, we could get all the meds the tower needs. Are you with me? Yeah, I'm with you. Great. Look for me in one of the boxcars on the train trestle near the school. Okay. And listen, Jade. If we don't find that antizen, I'll need to talk to you about something. About what? Another option, but we'll cross that bridge when we come to it. Right now, let's see what we can find in that school. Чувак, чувак. Хочешь прикол? Mm-hmm. Залезь на вышку. И чё? Ну залезь. Нет, с другой стороны. Как же офигенно, вообще не лагает. Чувак, с другой стороны. Ну, с какой с другой? Вот с той, с которой я стою, типа вот отсюда лезь. Мне просто интересно, у тебя тоже так будет? Забирается он, кстати, как мартышка. Странно, у меня он сдох. Смешно, не правда ли? Джеронимо! Ладно. Ну чё? Ну чё, погнали? Думаю, да. 60 кадров в секунду. Еще раз Джеронимо. У меня всегда 60 кадров. Меня это теперь очень устраивает. Прям можете очень меня поздравить. Поздравляю. Итак, мы будем сейчас стараться в основном бегать по сюжету. What happened here? It's so very sad. Все? Да. Ну, окей. Слились. Мы едем, едем, едем. В далекие края. Чё? Далекие края. What's on your mind? Mr. Crane, are you familiar with a man named Vulcan Yasifdal? Yeah. Vulcan Dahl? Yeah, of course. He owns Vulcan Petrol Engineering. He's the richest man in Haran. That's exactly right. And Mr. Dahl has need of your service. I didn't know he was still in the city. Most of his employees were evacuated, but his two chief engineers are still here in the slums. They're brothers. Twins, in fact. Tolga and Fatim. They've been working on a special project. It's highly confidential, and I'm afraid I can't discuss it, but I can assure you its importance is nearly beyond measure. Well, then I won't bother trying to measure it. The brothers are brilliant engineers, but they're also somewhat, idiosyncratic. This, and the problems of operating in the current environment, have put them behind schedule. Mr. Dahl would like you to assist them to get the project back on track. You will be well compensated, as you can imagine. Doing what? Simply do as they ask.
You'll only be needed from time to time, and the task will be of short duration. Removing obstacles, you might say. They'll contact you when your assistance is required. I'll think about it. Да, мы подумаем об этом. И где надпись, сколько нам дадут за работу? Просто случайно, типа. Чувак, чувак, би. Че там? А. But Brecken won't authorize it. Too risky, he says. Was it something we need? Okay. Brecken says we need better security at night. Too many nocturnals on our doorstep, right? So I put together a new light rig using these big 10-kilowatt UV lamps. It's massive. Turn it on, it'll torch a volatile at 200 feet. It would be fucking nuclear. But the UV bulbs to run it are stuck in the towers of the infamy bridge. Bridge? Wait a minute. Are you talking about the infamy firewall? Sure. Biggest UV lamps in the hemisphere. Alfie, that system didn't work. It was a disaster. I mean, when it failed, they had to destroy the bridge. Well, it wouldn't have failed if they hadn't lost power. And when you restarted those substations, the system came back online. You can see it at night now. So you need someone to get the bulbs. Sure, sure. But here's the thing. Some of the bulbs have burned out, right? They're no good. So the only way to tell which ones still work is to collect them when the system is powered on. Another night run. Getting in wouldn't be too hard. Yeah, but once you remove the working bulbs... You'll be on a pitch black bridge with a whole bunch of problems. Yeah. You know what? Maybe Brecken's right about this one. Forget I mentioned it, but it's a damn shame. Да. Круто. Круто. Всегда мечтал об этом. Нет, правда. Не, серьезно. Очередная ночная вылазка. А лампочка действительно мощная. Какая? Ну, которую нам нужно найти. На 50 метров, говорит, бьет ультрафиолетом. Ну да. Это нехило. Полицейская винтовка. В принципе, больше здесь ничего нет интересного. Так, значит, ты говоришь, оружие можно ночью восстанавливать. Это хорошо. Я предлагаю сделать быстро пробежку вон ту. Сейчас, подожди секунду. А где у меня автомат? Я что-то не понял. Почему он у меня не стоит? Мне надо патроны купить. За что мне такая неудача? Так, нажимай B, чувак. Давай. Crane, how's the tower's best runner feeling today, huh? Ready for a rematch? I'm surprised you're asking. Racket, was it? Racket, right? Rocket. It's rocket. So, Crane, let's do it again. Same rules. Недоступно ночью. Фак, фак, фак. Ну, нам на мост как бы в любом случае ночью. Собственно, в этом вся проблема. Так. Ну что, либо мы сейчас идем по сюжету, либо мы... По сюжету давай. Ночь. Пока ночь. Пока ночь по сюжету. Но за лампочками это, по идее, не по сюжету. Хотя... Хотя мне кажется, что эта часть сюжета все-таки есть. Is this Crane? Can you hear me on this thing? Yeah, who is this? This is Tolga. And Fatin? We work for Mr. Dahl, and we are ready to put you to task. Get here on the double. Make it quick. Hey, that's rude. Tolga, don't talk to me like that. Shut up, Fatin! Get off the radio! I'm going to make him mad, you idiot! Stop talking or I will punch you! Punch me? I'll kill you! Idiosyncratic, great. Я тут цветочки собирал. Красава. Нормально, награда косарик. Я думаю, как-нибудь потом выполним. Пока что не будем.
Раз мы на миссию идем, соответственно, нам к Райану, по идее, надо. Ну, чтобы усыпить тех ребят, помнишь? Угу. Кстати, вот после вот этой миссии, ребят, напишите, пожалуйста, в комментариях, проходите ли нам все-таки побочные миссии, потому что они довольно интересны на самом деле, но проходить нам их совместно с сюжетом или все-таки после. Так как они очень сильно затормаживают основной сюжет. Прохождение, да, и они очень затягивают, потому что их много. Поэтому напишите свое мнение в комментариях. Это будет очень важно для нас. Пока что в ближайшие 2 или 3 мы точно будем проходить миссии. 2 или 3 видео. А все дальнейшее будет зависеть от вас. Погоня отстала, видишь, какие мы молодцы. Так, я добежал. You don't open that door. You set fire to this place. You want to stop? It's not worth dying for, Ryan. Hand it over. We're getting tired of asking nicely. Слышь, тут это. В общем, мне нужна твоя помощь, Марк. Ты тут? Да. Отлично. Да. Красавчик, чё? Эй, я стрелял ему прямо в голову. В чем прикол? Кстати, что вот это вот? Нельзя. Танна. $52, $27. Еще чутка. Метательные ножи. Сигареты и... Окей, топоры. Ryan, it's me. I got your stuff. Open up. Thanks. They were just about to torch this place. Who were those guys? Competitors. There's no more phenyl nitrate left in Haran, so they were hoping I'd got my last order. Here's something a little extra for coming through for me. Now, take some advice. After you finish your deal with Rice, you go somewhere else. Don't stay here. Way ahead of you, pal. Yeah, no, I don't think you are. Ну сам смотри. Мы как лучше хотели. Так, чё? Чё-то с ним еще можно поговорить, видимо. Вот, видишь? Ну, на карте у тебя тоже отображается? Ну да. Но о, пока ничего не активно. 5 косариков нам дали за это. Угу. Так, ну чё, идем? Да, сейчас уже. Я думаю, нормально будет. Кстати, нам одежду никакую новую не дали. Можно с ним... Нет, с ним нельзя поговорить, возможно, позже. Ох, зря ты туда подошел. А ничего, что меня поднять как бы было можно, нет? Можно, но ты как-то слишком быстро, по-моему, нет? Вот как-то я даже... Я только появился и тут же умер. Понимаешь, в чем проблема? Тут же. Сразу. Потерял 2 штуки. Пойдем. Я просто как-то странно, а ты слышал сигналку-то? Да. А чё ты подошел к ней? Ну, хрен его знает, блин. Раньше вроде как она меня не ай, больно. Не коцала. Это твои не коцают, мои-то коцают. Мои-то прокачаны. А, вот оно в чем дело. Не, почему? Мои тоже коцают, по идее. Ну, твои тоже взрывают, да? Да. Это ну, значит самого, самого себя нельзя. Походу, да. Тут я грибы, короче, нашел. Флуоресцентные. Много грибов. Так, все, да пошел я на миссию, ты пока грибы собирай. Не, не буду. Лол. Ладно. Кошка сматывается, зараза. Are you Tolga and Fatin? How did you surmise that? Who cares how his ape brain processes information? We have a job for him. Quite right, Tolga. Remember, simple words only. Don't confuse him.
We need to move some equipment across town. It's very heavy. How heavy? Too heavy for you, Simian Beast. Instead, we will propel it across the sky using heavy gauge ziplines. A brilliant idea, don't you think? That was my idea. No, it wasn't. Just tell me what you need. Well, hooks, obviously. How else can we hang the equipment off the lines? You will find them at the train yard warehouses. Does he know what a warehouse is? Probably not. Look it up, but be quick about it. This project is far more important than anything your proto-human cranial cogitator is capable of understanding. And don't try to figure out what it is. Oh, heavens, no! You'd give yourself an aneurysm. Это вы двое меня до аневризмы доведете. Как было тяжело читать их диалог. Да. Слишком медленно. Так, кстати, вот здесь мы что-то сдать можем. Thanks, Kurt. О, круто, бомба Курта теперь у нас есть. Чуть послабее, но... Вот, я рад, что он сказал, что он когда-нибудь его убьет. Так. Нам нужны... крючья. Ё-моё, нет. Ау! Да ладно! Ты почему стоишь? Пытался кошку использовать, но она у меня не перезарядилась еще. Нам на склад надо. Кстати, кошка как-то криво у меня работает. Ладно, пофиг. Буду бегать. Походу, просто туда на крышу нельзя залезть. Возможно, кстати, возможно. О, няшка, привет. Ой. Так, пила. А, нам в соседнем, да, надо чуть подальше. Смотри-ка, вот двери. О, там кто-то есть. Иди сюда. Ум. Или ты открыл? Нет. А, вот эту открываете? Какую из них открывать, интересно? Ну. Не знаю. К нам гости. Где? Ой, мертвый гость. Да, нет гостей. Еще один. Ну, ты как-нибудь там прибьешь его. Сзади. Оп. Где? Вниз голова. Так, ищем вход. Но я предполагаю, что он, скорее всего, кстати, через... Я предполагаю, что он вот здесь. Дес, иди сюда. Все, ты забрался? Ну, как сказать. Я нашел как. Ну, я тоже как бы нашел как. Я тоже забрался, можно сказать. О, тут красный ящик. Но не туда. А, воу! Я упал. Ну, я тоже упал. Ладно, я разбираю зомби. Я ты вскрываешь ящик. Ращик. Заращик. Ты чё в меня палки кидаешь, тварь? Всего-то какой-то кофе. О, громила. Готов. Он просто стоял. Стоял и смотрел на нас. Ладно. Ну, кстати, мы забрались двумя разными путями. Мне нравится вариативность этой игры. Ну, то есть не всегда доступны разные пути захода. Но когда они доступны, вообще это круто. Там, кстати, это... еще один красный ящик. Ты его не скрыл, походу. Давай. А я пока... ищу, где же у нас здесь... то, что нам нужно. Может, о, оно как раз таки в этих ящиках? Там сборка электробитов нашел? Нет. У меня здесь другое было. Вот тут, вот, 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 тут. А, электробита? Фига себе. Так, красный ящик открыл, да? Угу. Так, я что-то понять не могу, он наверху, что ли, самбак-то? А интересно, если я сюда кину динамит, я их убью? Не факт.
Ну, я думаю, попробовать стоит. Короче, я очень тщательно обыскиваю склад. О, я нашел их. Чувак. Угу. Ты чё? Я нашел их. Эх, нельзя создать бомбу Курта. Где? А, они уже все забрал. Выпрыгивай, как я. Ой, мне показал. Ну, они голубенькие такие. Эй! Вот здесь надо поаккуратнее вот так. И не получилось. Че ты на меня пелишься? Так, а ты куда вышел? На этот. Все, понял. Все, короче, я иду к ним. К этим ребятам. Ну, как бы попутно жду тебя, конечно же, но... Ты меня понял. Окей, жди. Ау. I have your hooks. Incredible. We have underestimated him. Well, we can hardly be blamed for that. Look at him. Are we done? You're done. We have work to do. And when we're finished, we'll leave some zip lines up for you. Yes, we know how you primates like to swing from the vines. О, круто, нам еще и тросы оставят. Зиплайн. Подберите карту с отметкой. Это нам, по-моему, по заданию она оставила, нет? Mm. Я ж помню, она что-то там про карту вроде говорила. Я могу ошибаться. Мой персонаж просто задыхается каждые 5 минут. Ой. Так. Уберите карту, уберите карту. А! All right, Rocket. Prepare to eat my dust. Mm-hmm. Видимо, кто-то забыл про кошку. Нет. Кто-то вспомнил про кошку. Да я про нее и не забывал. Ауч. Фак. Ты что там говорил насчет того, что я хреново с кошкой обращаюсь? Ты с ней вообще фигово обращаешься. А, ну окей. Это дальше побегу. Да ладно. Обязательно надо было меня укусить им, да? Кстати, припоминая то, что ты говорил, что мы перепроходим каждые 200 раз там, и так далее, на самом деле мы перепроходили всего один раз, и то из-за того, что я был с огнем. И это было на записи. Так что, не трынди. Ну, а когда мы с кошками по крыше бегали? Мы не перепроходили. И, кстати, перепроходили мы тогда из-за того, что ты упал. Я упал? Да, и ты еще типа не понял, что делать. А с кошками мы так и не перепрошли, потому что ты выполнил задание. Так что... Ну так, сколько раз мы его перепроходили? Ну так, ты пытался понять, что вообще с кошкой делать. А я просто сломал ноги. Так, ладно, ты там спасешь его, да? А чё я не понял, почему у меня полицейская винтовка-то? У меня же должна быть автоматическая. Сюжетные задания, братья и сестры. Мы тут все в одной лодке.
Что-то я не понял. А где у меня? Моя винтовка-то офигенная. А, спасите все 15 человек от зомби. Вот что значит, мы тут все в одной лодке. А где он? А, он тут. 120. Где моя винтовка? Я что-то не понял. Да не знаю, чувак, блин, поищи в инвентаре. Нету, прикинь. Ты ее продал. Нет. Product placement, ты ее продал. Все, пошли по сюжетке. Я продал как раз таки вот эту полицейскую винтовку. Ну, видимо, лоханулся. Так, полечиться. Забраться. Еще раз забраться. Так. И закупиться патронами, потому что у меня их мало. Так, здесь только полицейская винтовка, но лично у меня. Блин, я ж ее покупал, какого фига? Всем. И пошли дальше. Не знаю, чувак, ну бывает, может продал случайно, реально. Совсем бывает. Кстати, что-то у меня получается так, что нифига не это, не восстанавливается починка. Или там надо вот конкретно именно поспать? Там надо поспать. А, то есть вот специально лечь и спать. Угу. Ясно. Без сна и отдыха движется наш персонаж к победе. Встретить с Джейд в вагоне. Вот как раз мы сейчас к ней бежим. Кошка! Ну, кошка, ну! За что ты меня так предала, кошка? Ладно. Так, я добежал. Угу. Я ящики взламывал. Попутно. И пытаюсь сообразить. О, ага. Великолепный лом. Би. Такой розовый такой. Хорошо, о, розовый би. Золотой. Прощупав спинной мозг, мы обнаружили, что парень мертв. How many bandits are inside? I only saw the ones that went in after Tahir, but I'm sure there's more. We should use different entrances. We'll cover more ground, and we'll make less noise moving separately. Так. Я убрал двух плевальщиков. Пойду я за грузом. Ну, как вариант. Тут бумер. Ты не хочешь со мной как бы сходить, нет? Это миссия как бы.
Чувак. А, так ящики-то не будешь брать? Нет, забей на них, мы по миссиям теперь ходим. Чё? Только как? Это ж быстрый кач. Все, забей. Потом. Так они прямо вот здесь, в двух шагах, вот через забор только перелезти. Забей. Больше мы не увидим ящики. Не-не-не, ты чё, это ж кач быстрый. Не, серьезно, прям рядом? Да, вот, вот я уже на месте. Ну ладно. Вон только. Они, вон лежат на дороге. Все, вижу. То есть это того стоило. Опа, что за... Вот тут один ящик, да? Два. Не один. Алло, один, видимо, уже исчез. Опа. Пошел ты. Откуда здесь зомбаки на крыше? Ну так тут как бы только что два больших этих были. Все, пойдем. Чувак, воу, сейчас, пи, нажми. Я тут. Отлично. Мы подходим. Там за нами двое. О, опять он пропустил у меня. Окей, Джейд, I'm inside. Check the classrooms. That's the most likely place for them to store supplies. Здесь были дети. Сколько тут всего. Military jargon is pretty straightforward, so it shouldn't be hard to notice. Там что-то есть. Так. Ой. Ты что там сделал? Окно разбил. Нехороший человек. Это же школа. Кто же так делает? Воу, нормально. Что-то мне это напоминает, прямо это. Half-Life. Так. О. Ты особо не беги, это класс биологии. О, я, кстати, надпись сверху не заметил. Так. Что здесь есть интересного? Ну, нам. По-хорошему надо было сначала посмотреть на труп. И на эту милую-милую морду. Опа, кто-то сиги оставил у школьников. Да, тут рядом еще и алкоголь лежит, напротив. Лоу, покурили, побухали. Плохой пример. Все в школе. Но нам нужно ниже. Так, нам туда, но мы сначала тут все обыщем, да ведь? Ну да, посмотрим, что тут. Вдруг что-то интересное есть. Тут куча сумок. Видимо, это было неплохим прибежищем для людей после катастрофы. Ну да. Скорее всего, что-то типа лагерь беженцев. А я бы поночевал. Ты, кстати, шкафчики не проверил. Да, я и не стал их проверять. Прям столько в них всякого добра, я тебе скажу. Тут марля даже есть. Ладно, уговорил. Ну, ради марли, да? Все, больше нет. Я что-то не взял. Я отмычку не взял, все, как я мог. Так, ладно. Что у нас? О, там что-то зеленое. Жестянка. Бечевка. Аэрозоль. Блин, да мы здесь обогатимся. Ох. Воу. Жесть. Причем, я так понимаю, что это подопытные. Кстати. Subject 07 же еще. Subject 1. Опа, палево, палево, палево. Там стрелки. Ну, некоторые из них уже без головы. Да насрать, пусть сбегают. Ну и как мне выключить? То есть то, что я к ней подошел раньше времени, это просто была моя ошибка, да? Давай, зачищаем комнату, чувак. Я с этой стороны, ты стой. У меня никого. Нет, ну ты стой, продолжай зачищать. Все, я здесь не пройду. Готов.
Иди, знаешь, как спецназовцы работаем. Готово. Опа. Что за страшные звуки? Кто там бегает? Был. Продолжаем зачистку. Чисто. У тебя? Есть, есть. Не понял. Они еще живы? Так, нам здесь что-то найти надо. Так, только аккуратней. Давай друг другу покажем, что конкретно нам надо найти. Халва. Найти помещение. Обыщите помещение. Ну, я ключи, например, нашел. Но я их подобрать не могу, правда. Я тоже тогда много чего нашел. Так, сладости. Ну, тоже тут ключи лежат, кстати. Слишком здоровые какие-то. Так, а что мы ищем? Инвентарь заполнен. О, подожди. О. Чем мы ищем, чем мы ищем? Так, тут один. А, вот, кажись. Jade, no luck with any antizin. Looks like we'll have to talk about that other option. I still have classroom C to search, though. The basement's pretty big. Find the key. I'll meet you down there. Ну, я только что тебе говорил, что я ключи нашел. Вот они. Я тоже. Так, подожди. Ключи взял, в общем. Сейчас я попробую. Давай. Я пока пойду дальше защищать. Я хочу найти... Где настройки? А, вот управление мне надо поменять. Так, короче, здесь продолжение того веселого банкета. Здесь еще подопытные. Че это было? Ты че сбрендил, что ли? Так. Здесь слишком много. Опа. Да, если что-то происходит. Передо мной только что дверь вышибли. Это нормально. Чертеж, чертеж. Вижу, вижу. Тупая травма. Тупая травма. Так. Не нравятся мне все эти крики. Опа, он взорвется сейчас. Блин, как мы оба поняли это. Так, ну здесь дети ничего не оставили, но это становится страшнее, но и интереснее при этом. Так, нам походу... Это походу крикун. Вот, нам сюда. Слушай, а ты случаем не тот, который... Помнишь, за которого нам дают поиграть? Не знаю. Если да, то у нас проблемы. И за нами кто-то идет. Фу, блин. Еще. Минус башка. Ты тоже уже труп. Так, чувак, давай, прикрывай меня, я тебя прикрою. Ах ты ж тварь! Красавец. Я знал, что она мертвая, но, блин, я не ожидал, что настолько. Ты! Блин. Так. Нам сюда. Sure. Дай мне свою руку. God, Crane, you're such a... Why don't you just stick your head out the door and shout, "Here we are, come get us!" Hey, sometimes there's nothing wrong with the direct approach. Holy shit. Нам кажется, динамит был нужен. That's plastic explosives, right? Listen, you take this stuff and get back to the tower. I'll deal with these assholes. Don't be ridiculous. We'll fight them together. And risk letting them keep this much ordnance? No. Just go. I got this. Meet me back at the tower. Тем более, нас и так двое. Promise me you won't let Rahim near that house. What? Yeah, of course. I promise. I promise. Just go. Она меня напугала сейчас, между прочим.
Так, тихо. Давай. Продолжим вышибать их. Сюда пока так, не... Да что ж такое-то? Так. Куда? Нам сюда. Дальше. Покинь школу. Но мы тупо разобраться должны были с ними, и все. Блин, там что-то зеленое было. Shit. Jade and I went looking for antizin and found explosives instead. Now we need to get the...